Остановка. Улица Полковая. Как ты сможешь искать? Что резюме? Что ты резюме? Открыть. Возобновить. Мне не надо возобновить. Возобновляй один раз. Следующая остановка. Улица Косарева. В случае обнаружения подозрительного предмета в салоне автобуса, незамедлительно сообщите об этом водителю или контролеру, а также не оставляйте свои вещи без присмотра и не забывайте их при выходе из автобуса. Ты вообще видел Нового года? Там тебе просто ничего не будет, перед зданием стоит. Да. Я все наблюдал, я мечтал там жить. Там у них басик на крыше будет. Сколько там стоит? 200, по-моему. Нет, еще. 50? Не меньше. Нет. 600. Нет. Может быть, да. Но у меня могут подарить квартиры. Я только как знаю. Наверное, 250 будет. Ну, это лучше. В чем смысл? Там у них вот зал самый дорогой. Остановка. Ну, может, не Улица самый дорогой. Косарева. Там 100 тысяч в день будет стоить. Но для жителей, по-моему, бесплатно. Резиденция не стоит. Хорошо. Построили резко. Вообще очень быстро построили. Прям оп-оп-оп-оп, все Не застегнем. басик. Надо тоже что-нибудь построить. А у них подземный потом? Делают еще пару этажей дома. Ну, ты такой тип там жить.